СМИ распространяют информацию о том, что Никол Пашинян подал в отставку с поста премьера Армении. Официального подтверждения этим данным нет. Правительство продолжает работать над дорожной картой и проводит заседания Совбеза. Одним из тех, кто опубликовал информацию об отставке Пашиняна, стал пропагандист Владимир Соловьев. Позже он удалил информацию. Местный телеграм-канал пишет, что сообщение об отставке Никола Пашиняна – дезинформация. Один армянский телеграм-канал опубликовал фейк, который подхватили другие каналы, СМИ, журналисты. Например, телеведущий Владимир Соловьев, говорится в сообщении. Пресс-секретарь Пашиняна Мане Гаваргян была вынуждена опровергнуть фейк телеграм-каналов. По ее словам, слухи об отставке премьера настолько несерьезные, что не нуждаются в опровержении. Пашинян возглавил армянское правительство 8 мая 2018 года после масштабных протестов в Ереване. Одним из его главных заданий было дистанцирование от Кремля и укрепление союза с Западом. Москва довольно холодно восприняла нового премьер-министра Армении и подвергла критике его прозападную политику. Война в Карабахе и капитуляция Еревана дали шанс на смену правительства. По данным экспертов, в Кремле уже договорились о назначении своего человека на пост премьер-министра Армении, а российский политолог Семен Багдасаров заявил, что этот человек должен быть ориентирован на Россию. Уже целый месяц с перерывами в столице Армении, Ереване, продолжаются акции протеста и митинги, направленные против правительства Никола Пашиняна. Недовольство премьером в обществе будет нарастать, подтвердил политолог Александр Искандарян. Впереди экономический кризис, социальные проблемы, проблема беженцев, ситуация в Арцахе, сказал политолог. Протесты оппозиции в Армении Искандарян назвал восстанием элит. Практически все политические силы, Академия наук, университеты, Армянская апостольская церковь, гражданское общество заявили о необходимости отставки правительства и проведения внеочередных выборов. Все это выстраивается в формат противодействия властям. Проблема в том, что это пока элитное восстание. Оно не массовое, не то, которое было во время бархатной революции 2018 года, сказал он. В свою очередь, политолог Степан Даниэлян считает предрешенной отставку Никола Пашиняна. Это всего лишь вопрос времени. Мы будем наблюдать динамику протеста, и это будет не только в виде массовых акций протеста, но и в виде выхода госструктур из-под контроля правительства. Протестная активность на фоне ослабления государственности приведет к общественной реакции и массовости акций, сказал он. При этом Даниэлян считает некорректным сравнивать нынешние протесты с бархатной революцией 2018 года. Сегодня общество подавлено, и если в 2018 году люди выходили на улицу во имя, то сегодня они не готовы к большим акциям. Но с другой стороны, есть процесс разложения госструктур, проявление чего мы видим. Это и поддержка местных властей, требования отставки правительства и Академии наук, и полиции с военными, пояснил политолог. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. Глава Чечни Рамзан Кадыров назвал санкции США позором и лицемерием и пообещал, что они аукнутся Вашингтону. Об этом он написал в своем телеграм-канале. Под ограничения попали футбольный клуб «Ахмат», благотворительный фонд имени Ахмата Кадырова, компания «Чеченские минеральные воды», а также ряд спортивных и других организаций вместе с самим главой Чеченской Республики. Друзья, Америка начала бороться со спортом, с женами, детьми, благотворительными организациями, спортсменами, лошадьми. Этому только одно название – дебилизм, потому что ничего абсурднее в истории всего человечества не было никогда, возмутился Кадыров. Он напомнил, что даже против террориста номер один Усамы бен Ладена американские власти не вводили никаких ограничений. Члены его семьи жили в США, а его братья управляли собственными бизнес-компаниями в разных уголках земного шара. И этот лицемерный факт, по словам главы Чечни, окажется черной страницей в истории Штатов. Я тут всерьез подумал о том, чтобы подать заявку в книгу Гиннесса. Рекорд будет носить название «Самое большое количество занесенных в санкционные списки людей и организаций одной республики». С каждой новой санкцией побить этот рекорд будет труднее и труднее. Если, конечно, книга Гиннесса сама в таком случае не попадет в список Магнитского, иронизирует политик. Но сегодняшние позорные санкции еще аукнутся США. Вслед за Соединенными Штатами и Великобритания также ввела новые санкции против России. В них аналогично фигурирует несколько человек и организации, имеющие отношение к Чечне. Это советник главы Республики по безопасности Даниил Мартынов, вице-премьер Чечни Вахид Усмаев, представители главы Чечни Зият Сапсаби, тренер лошадей Рамзана Кадырова Сатиш Симар, представитель главы Чечни в Европе Тимур Дугазаев. В британском же новом санкционном списке упоминаются имена спикера парламента Чечни Магомеда Даудова, главы МВД Чечни Аюба Катаева и его заместителя Апты Алаудинова. Также президент футбольного клуба Ахмат Магомед Даудов отреагировал на санкции против главы Чеченской Республики Рамзана Кадырова и связанных с ним компаний, в том числе и команды. Его слова приводятся на сайте грозненцев. Даудов заявил, что санкции
санкции не коснутся работы команды, так как они не пользуются услугами американских банков и не связаны с услугами местных футболистов и тренеров. Он посчитал, что США продемонстрировали свою слабость, показав, что боятся Ахмата. Играли, играем и будем играть впредь, как обычно. Ахмат – сила, подытожил глава команды. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. Басманный суд Москвы наложил обеспечительный арест на дорогостоящие мужские часы, принадлежащие экс-губернатору Хабаровского края Сергею Фургалу. Об этом сообщил источник, близкий к следствию. В рамках расследования уголовного дела в отношении Фургала Басманным судом наложены обеспечительные меры на наручные мужские часы Blank Pain модели 50 Fathoms Automatic, рыночная стоимость которых составляет чуть более 1 миллиона рублей, запретив при этом ими пользоваться и распоряжаться путем их отчуждения, сказал источник. Один из адвокатов экс-губернатора Михаил Карапетян уточнил, что это решение обжаловано в Московском городском суде как незаконное. Накануне было удовлетворено аналогичное ходатайство следствия об аресте земельного участка площадью 1/4 гектара и недостроенного дома в подмосковной Яхроме. По делу также арестованы более 3 миллионов рублей, более $3000 и 2 автомобиля Toyota Land Cruiser и Lexus. Были также продлены обеспечительные меры, наложенные на $400 000, принадлежащих Олесе Киреевой, племяннице бывшей супруги Фургала. Также полпред президента России на Дальнем Востоке, вице-премьер Юрий Трутнев, высказался о работе Фургала. Он заявил, что экс-губернатор плохо организовал работу в регионе, из-за чего были сорваны сроки реализации некоторых проектов. Есть люди, которые умеют хорошо работать, есть люди, которые умеют хорошо разговаривать. Фургал говорил хорошо, он говорил людям те вещи, которые от него ждали. Я видел его с другой стороны, я его видел с точки зрения исполнения тех задач, которые ставились. По Комсомольску-на-Амуре сорвано строительство всех объектов, защитные дамбы не строятся, дворец Самбо, провалены сроки, расторгнуты договоры, то есть по всем объектам провалы по всем статьям. В целом это называется популизм. Сергей Иванович умел говорить то, что от него хотели слышать, сказал Трутнев. Также, как известно, каждый год Google выпускает видео, которое посвящено итогам года, самым актуальным темам, частым запросам, обсуждаемым вопросам. Зачастую эти ролики направлены на весь мир разом и отражают общие тренды и тенденции планеты. Однако в этом году русский офис компании решил сделать более локализованную версию, которая в большей степени посвящена событиям с точки зрения важности для россиян. Так, в список событий попало отравление Навального, загрязнение на Камчатке, авария в Норильске. Не обошлось, естественно, и без коронавируса. Наравне с другими событиями, которые волновали россиян, в ролике появились и митинги в Хабаровске. Это видео посвящается всем качествам, которые этот год помог нам открыть в себе, и всем людям, которые своим примером сделали это возможным, говорится в официальном сообщении Google. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. В последнее время в СМИ все чаще начали появляться сообщения о том, что президент России Владимир Путин может досрочно сложить полномочия из-за состояния здоровья. Между тем, официальный представитель Кремля Дмитрий Песков назвал сообщение о якобы имеющихся у президента проблемах со здоровьем полной чушью. Это чушь, вообще никаких приличий нет. Хотя бы спросили, мы бы ответили. Путина это не беспокоит, отметил он. Опровергать слухи о плохом здоровье Путина и его отставке Пескову приходилось не раз за последнее время. Все это дает почву для слухов о скорой отставке президента и размышлений на тему, кто займет его место. На этом фоне с несколько радикальным предложением выступил скандально известный политолог Станислав Белковский, по мнению которого Путина на посту президента в 2024 году сменит бывший президент и бывший глава правительства Дмитрий Медведев. Дело в том, что Путин правильный человек. Зачем ему уходить из Кремля досрочно, если он может уйти вовремя, считает Белковский. Будущим же преемником он видит только человека, которому, по его словам, Путин может безоговорочно доверять после успешной рокировки в 2008 году. Будущим преемником Путина в идеале, разумеется, станет Дмитрий Медведев. Президентом России с теми полномочиями, которые сегодня предусмотрены действующей конституцией страны, должен стать человек, который тотально зависит от Владимира Владимировича. Это должен быть человек, который не имеет своей команды и собственной социальной базы. Возможно ли такое? В президенты Медведева с его антирейтингом? Неужели в Кремле считают, что к 2024 году народ забудет знаменитое «денег нет, но вы держитесь»? Не думаю, что Владимир Путин
Путин собирается куда-то уходить досрочно, отмечает политик Андрей Дмитриев. Иначе зачем были все эти телодвижения с изменением Конституции? Более того, и после 2024-го он явно планирует оставаться в роли верховного арбитра, своего рода отца Отечества. Это возможно, к примеру, на позиции того же главы Госсовета. Ну а на роль преемника на президентском посту действительно можно рассматривать в первую очередь Дмитрия Медведева, как человека лично преданного Путину и доказавшего это в ходе рокировки 2012 года. Вопросы о том, что Медведев скомпрометировал себя в глазах россиян или будет считаться нелегитимным, думаю, всерьез мало кого волнует в администрации президента и в Кремле. Недаром его убрали с токсичной должности премьер-министра на спокойную и солидную позицию замглавы Совета Безопасности. Негатив, связанный с коронавирусом и падением уровня жизни, теперь всецело ложится на правительство Михаила Мишустина. Медведев же может рассуждать о глобальной безопасности, а в перспективе провести какую-нибудь небольшую успешную силовую операцию, скажем, где-нибудь в Ливии, что придаст ему дополнительного веса и серьезности, как было во время пятидневной войны, когда он формально был верховным главнокомандующим. Что касается легитимности, то формально она будет соблюдена. Будут президентские выборы со специально подобранными соперниками, на которых Медведев победит. Не получит, конечно, столько голосов, как Путин, но свои 50% в ходе длительного волеизъявления на пеньках и лавочках возьмет, а президентом он будет заведомо слабым. Посмотрите, что стало с людьми Медведева, которые, по некоторым данным, уговаривали его остаться на второй срок в 2012-м. Министр Михаил Абызов сидит, считавшиеся неформальными кошельками его группы братья Магомедовы, тоже бывший вице-премьер Аркадий Дворкович в почетной ссылке в Сколково, так что своей группировки у него попросту нет, она разгромлена, и это полностью устраивает как Путина, так и силовиков и даже системных либералов. Слабый президент Медведев при отце Отечества Путине выгоден им всем, поскольку позволит сохранить сложившийся в верхах расклад сил, ну и продолжать делать свои гешефты с финансами и собственностью. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик.